чи вдасться нам повернути окуповані території. Ну, смотри, пятерка кубка как бы падає, да, здесь. А, вот эта карта потери. Здесь карта звезды. То есть, опять-таки, карта звезды, я всегда говорила, если карта звезды падает, да, вот у, у девочек у мальчиков, то есть, если, допустим, она навстречу с человеком падает, с каким-то, сразу знаете, что человек роковой прям вообще. То есть карта звезды просто так никогда не падает. Тут карта звезды, опять-таки, может падать либо как какие-то роковые события, либо как типа то, что высшая сила не дадут даже элементарно, да, чтобы до такого дошло. То есть это высшая магия еще карта звезды. То есть реально вмешательство просто высших сил, но ну, как бы, ну, не может такого быть. Вот карта отшельника, эти оккупированные территории, тройка мечей, конфликт из-за них, семерка кубков и десятка мечей. Ты знаешь, как бы прискорбно бы не звучало, я не вижу потери территории, да, этой. Прямо чтобы мы сказали, что да, мы отдаем, до свидания. Но за эти территории по десятке мечей просто а, еще миллиарды людей, наверное, погибнут, потому что здесь десятка мечей. То есть там уже прям борьба до последнего будет. Не вижу то, что а, потеряем и отдадим. прям уже, уже зубами выбросать будут территорию, видишь? Нет. Не знаю, хорошо это или плохо, как бы, с одной стороны, да. Смерти людей показывает, но и территорию терять, понятно, что ну куда, столько вы боролись за нее, чтобы, чтобы взять ее. Ну это бред тоже. Я даже не знаю, как в такой ситуации вообще можно действовать. То есть карты намекают на то, что нет, не согласимся мы отдать территорию. И смотри, мы сейчас опять-таки не говорим, какую конкретную территорию. Там да, мы общаг берем. Но вот, допустим, Донецкую-Луганскую область, ну я не знаю, что там будет с ними. То есть я как бы сомневаюсь в том, что мы сейчас их вернем. Я об этом всегда говорю. И всегда мне как бы незачем врать людям. Касательно Херсонская, я более чем уверен, что она домой вернется. Вот Запорожье пока... Запорожское у меня под вопросом, потому что я не понял свой сон сегодняшний. Что это за перестрелка в Запорожье, что это за русские ВДВшники, которые в Запорожье гуляют. Это вообще как? Вот. И да, и мои сны вот эти непонятные, конченые. Про... Но я думаю, это все-таки не Запорожье было. Помнишь, когда, может, тот... тот сон, когда эти узкоглазые гуляли? Да, еще. А нет. потом все поняли, как раз там новости пришли, типа, что они там, эти, Ким Чен Ина будут воевать, нет. вот эти вот узкоглазые. А потом еще там китайцев каких-то нашли, которые воюют за Россию. Ну, короче, это все. И в том же сне было какой-то город был, да? Мы думали, это, скорее всего, просто мне почему-то во сне казалось, что Запорожье. Это очень плохо. Или Запорожская область, поняла? Люди писали, значит, что это Покровская. Я такая, ну ладно, Покровская, хорошо, знаешь. Ну, то есть... Непонятно до сих пор, что это было. Почему про Запорожье постоянно такие сны снятся? То оно оккупировано, то там что-то еще, то там русские какие-то коллаборанты. Я вообще не понимаю, что это такое. И Запорожье. У меня прямо снег говорят Запорожье. Я такая, блин. Что ж там еще будет такого, знаешь? Типа, что вот такой вот сон снится. Ну, это прям... У меня причем с Запорожьем какая-то связь. Я не понимаю, в чем суть. Если Харьковская области Харьков, я понимаю, потому что я раскрещивалась в Харьковской области. Купинске как раз. Вот, ну, типа, да, это такое для меня как бы место, которое важное в плане магии очень сильно. Там у меня много друзей раньше в Харькове жило. Я очень этот город люблю. Я могу понять свою связь. С Запорожьем ни разу не была, но это очень странно. Но постоянно мне снится Запорожье. То мне снилось один раз какой-то отель, что я в Запорожье. Прям прилетела четко, там через пару дней в отель, короче. Потом все поняли, что это за сон был. У меня какая-то такая связь с тем Запорожьем, не знаю даже в чем суть. Но видишь, какой-то негатив снится. То туда прилетает, то там что-то еще, то окупает. Ну и ни в чем суть вообще. Что такое? Я не понимаю. Ну, плохой сон, а... не понравилось. Ну, перестрелка прям люди погибли. Прям начали стреляться под моим носом. Просто я успела зайти. Не наблюдала, понял, стрел. Mm -hmm. Mm -hmm. Типа ну, как какой-то, я сейчас расскажу, там типа какой-то как торговый центр справа был, а слева как базар. Вот базар и торговый центр типа как такие мафы, понял, стояли, которые я кличко позакрывал, и, и торговый центр справа, и типа как такой перекресток какой-то, светофоры, торговый центр, и налево какой-то базар или мафы. Я прям выхожу, и там кофейня какой-то, лоток стоял, и я типа что такая слышу, захожу обратно в этот автобус. Блин, такое ощущение, что этот автобус, знаешь, как тетушки приезжали раньше, вот эти вот автобусы. Или это типа автовокзал какой-то. Вот это тоже может быть. Я об этом сегодня думала, просто не была в Запорожье. У меня как бы нет даже картинки, представления, может, люди пускай понаписывают, им виднее. Вот. И Но это очень странно. Что там уже будет? Может, реально каких-то коллаборантов титушек поотправляют туда Запорожской области, Там уже оккупирована часть. Вот. И будет какой-то будет теракт, да? Кто сказал, это может не про купа, а про теракты именно. на Наші люди, хто з хто з Запоріжжя, або хто був в Запоріжжі? Чи впізнаєте це місто яке описала Маша? І можливо, там ваші, ваші здогадки, що це може бути і де це взагалі за така лаборанти, мабуть, приїжджають. Тобі говорю, що то вже кого-то вже там? Можливо, можливо. Сьогодні, до речі, якраз у 17 березня, New York Times повідомив, що США виходить зі складу міжнародного центру з переслідування за злочини агресії проти України. Відчого. Да, цей міжнародний центр його створили спеціально, щоб притягнути керівництво Росії, включно з Путіним, до відповідальності на міжнародному рівні. А чи може це бути так, що знаєш, заради миру? США зараз абсолютно відбілить Путіна. І ось з боку Трампа, з боку Америки, вони скажуть, що вони абсолютно не будуть визнавати жодні жахливі злочини Росії в Україні. Ну, Я здесь скажу по-другому. Здесь дело не в отношениях з Россией. знаєш, в чем дело? Вот четверка мечей, торможение, да, это все, печерка Пентакли и война. Вот карта смерти. Они бабки тратить не хотят. Я думаю, что какой-то очень большой бюджет выделялся на это, на все. И они mm -hmm. элементарно просто не хотят бабки тратить, типа на это на все. Вот тупо из-за бабок. Тут нет нету России, отношений с Россией, День. все, которое на войну тратятся. Все. Ага. Mm а -hmm. Стосовно Трампа стосовно санкцій Америки, ось а, Трамп після а, зустрічі американської сторони з Україною в Саудівській Аравії, зазначив, що якщо Путіна не піде навіть на ці 30-денне ден... 30 перемир'я, йому загрожуватимуть санкції. Наскільки це серйозно? Чи це просто чергові знаєш балачки, скільки ми вже слухаємо про ці санкції постійно? І це просто чергове якесь таке залякування і не буде реальних дій. Тобто, питання чи зроблять щось, чи не зроблять? Так, а еще раз вопрос вкратце вкратце, скажи, пожалуйста. Вкратце, по санкции. Трамп угрожает Путину санкциями. И чи будут реальные действия за этими словами? Я думаю, да. да. Вот восьмерка мечей. Но Паш Пентакли. Паш Пентакли это не настолько много, как бы хотелось. То есть это минимально. Ну, то есть, что-то. Uh -huh. Да, будут санкции точно, но это как-то прям не очень много. Ну, не, не огромные санкции, а какие-то мелкие, то есть, оно как бы тоже повлияет на Россию, но это мелочь для них. сразу говорю. Також хочу поговорити сьогодні про наших українських дітей. Ярмак сьогодні заявив, що близько 1,6 мільйона, тобто, більше, більше ніж півтора мільйона наших дітей. Вони зараз депортовані. або... Змушені жити в російській окупації, чи є у нашої влади якісь конкретні а, плани щодо повернення українських дітей і повернення полонених, що там є. ну ж ти, опять же, вопрос всіх на всіх. Десятка кубків, а то спонтак. Они, щас, я, думаю, я так понимаю, розговорювали всіх на всіх. Я не знаю, как это у них уже отвалилось. Как там у них получится, но всех на всех. Десятка кубков тут с Или очень большое количество. То есть как-то договариваются сейчас. Пытаются договориться, по крайней мере. Хорошие карты падают. Они вот этим вопросом занимаются, кстати. Они очень так плотно занимаются. И видишь, лучше реально в начале обменов больше достало, да, чем было. Действительно занимаются. Я знаю, что Ермак этим занимается. кто еще занимается, я не помню. Там еще два человека. Хорошо. А больше, чем 1,5 миллиона детей, насколько реально от их повернуть всех в Украину? Ты знаешь, я не знаю, насколько реально прям полтора миллиона, там, если мне кажется, там больше, во-первых, а во-вторых, там мы не сочетаем, сколько вообще людей пропало, это нереально, насколько погибло, тоже непонятно, эти цифры, которые будут в конечном итоге, он нам как бы дадут, да, эту информацию, это можно все на 4 множить, а то и на 5, и на 6, поэтому не знаю, как насчет 1,5 миллиона. Но карты хорошие, действительно занимаются, пытаются, по крайней мере, договариваться. И обмены же реально пошли. Ну, хотя, что там, видишь, обмены идут, но что вот эти вот полтора миллиона и 100 человек, которых меняют раз. Ну, все равно мало. Я понимаю. Но что тут сделать можно? Тут нечего сделать. Во-первых, они этих детей, ты же понимаешь, типа, что они все распределены куда-то, эти дети, по разным местам. Это все найти, выискать, я не знаю. Как это? Все оформлены в другие семьи, да, уже там, ну. это, конечно. Давно не знаю, конечно. То я теж поки що не знаю. До речі, наші глядачі ви можете написати свою думку з цього приводу. Чи реально що ми повернемо всіх наших о, дітей, яких вивезли, депортували до Росії, і всіх наших військовополонених? Стосовно Трампа, щось є до тебе уточнення. Давно ми нічого не чули про ці 350 мільярдів боргу, про які кричав Трамп, що ми витратили ці кошти. Невідомо куди. Зеленський той час заявляв, що немає ніяких 350 мільярдів боргу. Є 100 мільярд. Це не борг, це, а Зеленський це, це ужас какой-то просто uh, да, це точно фінансова допомога. В общем, аш uh, не каже нічого Трампу останнім часом про цей борг, чи змінив він свою позицію, чи вимагатиме він знову ще раз ці кошти. ну Буде что такое, да тройка. Он буде від времени время пытатися, поняв, розсермічай, або там гавкаю. Uh -huh. Но опять-таки, я же думаю, что если мы брали в деньги в долг, наверное, там оговаривались какие-то условия, какие-то сроки. Да, и цифра, она написала, же тоже где-то сколько. Мы же не просто же брали там, знаешь, типа, ну, как на честном слове, знаешь, все держится. Там бумажки, они бюрократы, у них бумажки подписываются по, по любому, не знаю, по любому походу в магазин бумажку они подписывают, понимаешь? Поэтому все это в бумажках написано официально оформлено. Я думаю, что он поэтому и заткнулся, потому что там реально цифры не соответствуют немножко тому, что он говорил. Угу. Mm -hmm. Ну, будет гавкать еще раз, замечай пада.